Отче Божий, в земле грехи все, возьми бремя от меня тяжкое, греховное, и яко благоутробен, дашь мне слезы умиления. Тебе припада, Иисусе, согреших ти, очисти мя, возьми бремя от меня тяжкое, греховное, и яко благоутробен, дашь мне слезы умиления. Умилуй меня, Боже, помилуй меня. Не вниди со мною в суд нося моя деяние, словеса изыскуя, не исправляя стремление, но в щедротах Твоих презирая моя лютая, спаси мя всесильне. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Покаяние, время прихожду ти Создателю моему, возьми бремя от меня тяжкое, греховное, и яко благоутробен, дашь мне слезы умиления. Помилуй мя, Боже. Сто душевное и жди в грехом, пуст есть добродетелей благочестивых, гладство я же зову, милости подателю, Господи, спаси мя. Преклоншися Христовым божественным законом, к сему приступила еси, сладости неудержимое стремление оставивши, и всякую добродетель все благоговейно, яко едину исправила еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Присущественная Троица, воединице поклоняемая, возьми бремя от меня тяжкое, греховное, и яко благоутробно, дашь мне слезы умиления. Родится надежде и предстательство Тебе поющих. Возьми бремя от меня тяжкое, греховное, и яко владычица чистая, кающаяся, приими мя. Струп, ламех рыдая вопияше, ты же не трепещеши, о душе моя, окалявши плоть и ум осквернивши. Столб умудрила еси создать о душе, и утверждение водрузите твоими похотьми, аще небы зиждитель удержал советы твоя, и не звергл на землю ухищрение Твое. Умилуй меня, Боже, помилуй меня. О, как опоревновах ламеху первому убийце, душу яко мужа, ум яко юношу, яко брата же моего тела убив, яко Каин убийца, любосластными стремленнями. Подожди, Господь,
от Господа огнь иногда, на беззаконие гневающее сожег содомленный. Ты же огнь в жеглае сигиенский, в нем же и маше о душе сожещися. Помилуй меня, Боже, помилуй. Уязвихся, уранися, сестрели вражие, уязвившие мою душу и тело, сеструпи, гноения, помрачения вопиют, раны самовольных моих страстей. Стерла еси руцы твоих щедрому Богу Марие, в бездне зол погружая моя, яко же Петру человеколюбно, руку божественную простре, твое обращение всячески иски. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Безначальное несозданное Троице, нераздельное единице, кающееся мя прими, согрешивше спаси, Твое есть создание, непрезренно пощади, и избави мя огненного осуждения. Пречистая владычице Богородительнице, надежда к Тебе притекающих и пристанище сущих в буре, милостивого и Создателя, и Сына Твоего, умилостиви и мне молитвами Твоими. Утверди, Господи, на камени заповеди Твои, поличайся сердце мое, яко един свят и си. Душа египтянине уподобилася еси, поработившися произволением, и роще нового Исмаила призорство. Яковлю лествицу разумела еси душа моя, являемой от земли к небесем, почто не имела еси восхода тверда благочестия. Священника Божия и Царя уединена, Христово подобие в мире жития, в человецах подражай. Обратися, постяни душе окаянная, прежде даже не примет конец жития торжество, прежде даже дверь не заключит чертога Господь. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Не буди столб сланой душе, возвратившийся вспять, образ да устрашит тебя содомский, горе всегор спасайся. Моление, владыко, тебе поющих не отвержи, но ущедрый человеколюбче и подожди верою просящим оставление. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Троице простая, несозданная, безначальное естество, Троице пиваемая ипостасей, спасены верою, поклоняющиеся державе Твоей. От Отца безлетно Сына в лето Богородительнице, неискусо мужно родила еси, странное чудо, прибывши Дева до ящи. Господи,
живота моего мало, и исполнено болезни и лукавства, но в покаянии мя прими и в разум призови, да не буду стяжание, не брашно чуждему, спаси, сам мя ущедри. Царским достоинством венцем и багряницей одеян, многоименный человек и праведный, богатством кипя и стады, внезапу богатство славы царства обнищав, лишися. Аще праведен бяше он и непорочен паче всех, и не убежи ловления листивого и сети, ты же грехолюбиво суще, окаянная душе, что сотвориши, а ще часому от недоведомых случится найти тебе. Высоко глаголів ныне есть, жесток же и сердцем, вот ще и всуе, да не с фарисеем осудишь имя, паче же мытарево смирение подождьми, едине щедре правосудие, и сему мясо числи. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Согреших досадив сосуду плоти моя, вем щедре, но в покаянии мя прими и в разум призови, да не буду стяжание, не брашно чуждему, спася сам мя ущедри. Само истукан бых страстьми, душу мою вредя, щедре, но в покаянии мя прими, и в разум призови, да не буду стяжание, не брашно чуждему, спася сам мя ущедри. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Не послушах гласа Твоего, прислушах Писание Твое законоположника, но в покаянии мя прими и в разум призови, да не буду стяжание ни брашно чуждему, спаси сам мя ущедри. Великих без мести во глубину не зведшися, неодержима была еси, но востекла еси помыслом лучшим, к крайней деяньми яве добродетели преславно, ангельское естество Марии удививши. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Нераздельное существо, мне слитное лице, богословлю Тя, Тройческое едино Божество, яко единоцарственное и сопрестольное, вопию Ти песнь великую, в вышних тригубо песнослове мою. И рождаеши, и девствуеши, и пребываеши обоюду естеством Дева, рождейся обновляет законы естества, утроба же рождает нерождающая, Бог иде же хочет, побеждается естества чин, творит Бог елика хочет. Oh,
не чащу и подражаю душе, приди, припади к ногам Иисусовыма, да тебя исправит, и доходишь и право стези Господни. Аще и кладясь, иси глубокий, владыко, источи мне воду из пречистых твоих жил, да яко самаряныня, не к тому пияй жажду, жизни бо струи источаешь. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Силом да будут ми слезы моя, владыко Господи, да умою я за зеницы сердца, и вижду тебя умно, света привечно. Несравненным желанием, всебогатая, древу возжалевши поклонитесь животному, сподобилося иси желание, сподобил бы и мне улучить вышние славы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Я, Троице, славим единого Бога, свят, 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 еси Отче, Сыне и Душа, простое существо, единице присно поклоняемое. Из тебе обличеся в мое смешение, нетленная, безмужная мать и дева, Бог создав и веки, и соедини себе человеческое естество. Уже погубил еси древле царскую драхму, но вже к светильник притечу твоего слове, взыщи и обрящи твой образ. Восстань и побори, яко Иисуса малика плотские страсти и гаваниты лесные помыслы, присно побеждающий. Подобная Матерь Мария, моли Бога, да страстей пламенью гасиши, слез капли источала еси присно Мария, душею распаляема, и же благодать подашь и мне, твоему рабу. Страсти небесное стяжало еси, крайним на земле житием, мати, тем же тебе поющим, от страстей избавитеся, молитвами твоими молися. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Троица есть просто, нераздельно, раздельно личней единица есть, естеством соединенно, Отец глаголит и Сын, и Божественный Дух. Утроба Твоя, Бога нам роди, воображена по нам, Его же, яко Создателя всех, моли Богородице, да Твоими молитвами оправдимся. Господи помилуй, Господи помилуй,
Господи, помилуй. Oh, yes.
исчезоша дни мої, як осоння восстающего, тем же, яко языки я слезю на ложе моем, приложитеся мне летом живота, но кий Исаия предстанет тебе душе, аще не всех Бог. Припадаю ти и приношу тебе, яко же слезы, глаголы моя, согреших, яко не согреши блудница, и беззаконовах, яко иный, никто же на земли, но ущедри, владыко, творение твое, и воззови мя. Образ Твой и растлих заповедь Твою, вся помрачися доброта и страстьми угасися, спася свяща, но ущедрив воздаждьми, як уже поет Давид, радование. Обратися, покайся, открый сокровенная, глаголи Богу вся ведущему, ты веси, моя тайная, едине спаси, но сам мя помилуй, як уже поет Давид, по милости твоей. И подобная мати Марии, моли Бога. Возопивши к пречистей Богоматери, первее отринула еси неистовство страстей, нужно стужающих, и посрамила еси врага запеньшого, но даж ныне помощь от скорби и мне, рабу твоему. Его же возлюбила еси, его же возжалела еси, его же ради плоти знурила еси, преподобная, моли ныне Христа о рабех, яко да милости убыв всем нам, мирное состояние дарует почитающим Его. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Троица простая, нераздельная, единосущная, и естество едино, светове и свет, и свято три, и едино свято поется Бог Троица, но воспой, прославе живот и живот и душе всех Бога. Поем тя, благословим тя, поклоняемся ти, Богородительнице, яко неразлучные Троицы породила еси единого Христа Бога, и сама отверзла еси нам сущим на земли небесная. Его же воинство небесное славят и трепещут херувими и серафими, все то дыхание Твое. Пойте, благословите и превозносите. Спася скляницу, яко мира истощавая на главу зовуті, яко же блудница, милості ищущая, мольбу приношу и оставление прошу прияти. Аще никто же, яко же аз согреши тебе,
но баче прими и мене, благоутробне спася, страхом кающеся и любовью зовуща, согреших Тебе единому, помилуй мя, милостиве. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Пощади, спаси Твое создание, и взыщи, яко пастырь погибшее, при дворі заблужчого, восхитьи от волка, сотвори мя овча на пастве Твоих овец. Помилуй мя, Да, судіє, сядеш, яко благоутробен, і покажеш страшную славу Твою спасе. О, каковий страх тогда, пещі горящий, всім боящимся нестерпимого судіща Твоєго. Подобне мати Марії. Незаходимого мати, тя просвітивши, отомрачення страстей розріши, тим же вшедши в духовную благодать, просвіти, Марія, тя верно восхваляющая. Чудо ново видев, ужасавшися божественный в тебе, воистину мати Зосима, Ангела обозряши во плоти, и ужасом весь исполняшися, Христа поя во веки. Безначальне, Отче, Сыне собезначальне, Утешителю благий душе правый, Слово Божие родителю, Отца безначально слове, Душе живые зиждей, Троице единице, помилуй мя. Яко от обращения червленицы пречистая, умная багряница Иммануилева, внутрь во чреве твоем плоти сткася, тем же Богородицу воистину тя почитаем. Бессеменного зачатия Рождество несказанное Матери безмужной я не тлене плод Божие порождение обновляет естество и життя сирот Сердися, спаси мя, сыне Давидов, помилуй, беснующийся словом исцеливый, глаз же благоутробный, яко разбойнику мнерцы, аминь глаголю тебе, со мною будешь и в раи, егда прийду во славе моей. Разбойник поглагола вашетя, Разбойник, богословеша тя, оба бо на кресте свисяста, но о благоутробне, яко верному разбойнику твоему, познавшему тя Бога, и мне отверзи дверь славного царствия твоего. Помилуй мя, Боже, помилуй.
содрогавшися, распинаема тя видящи, горы и камни страхом распадахуся, и земля сотрясавшися, и ад обнажавшися, и сомрачавшися свет во дни, зря тебе, Иисусе, пригвожденно ко кресту. Достойных покаяния плодов не истяжи от меня, ибо крепость моя во мне воскуде, сердце мне даруй присно сокрушенное, нищету же духовную, да сия тебе принесу, яко приятную жертву, едине спасе. Мой и вече мой, хотя и паки прийти со ангелы, судите миру всему, милостивным твоим оком тогда видел мя пощади, и ущедри мя Иисусе, паче всякого естества человеча согрешивша. Удивила еси всех странным житием твоим, ангелов чины и человеков соборы, невещественно поживши и естество пришедши, им же, яко невещественным ногам овшедши Мария, и Ордан пришла еси. Умилостиве Создателя, охвалящих тя, преподобная Мати, избавитесь озлоблений и скорбей окрест нападающих, да избавившись от напастей, возвеличим непрестанно прославившего тя Господа. Андрея честный и отче треблаженнейший, пастырю критский, не престай моляся воспевающих тя, да избавимся все гнева и скорби и тления и прегрешений безмерных, чтущие твою память верно. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Отца прославим, Сына превознесем, Божественному Духу верно поклонимся, Троице нераздельней, Единице по существу, яко свету и светом, и животу, и животом, животворящему и просвещающему концы. Град Твой сохраняй, Богородительница Пречистая, в Тебе бо сей верно царствуя, в Тебе и утверждается, и Тобою побеждаяй, побеждает всякое искушение, и пленяет ратники, и проходит послушание. Подписывайтесь на YouTube-канал Святогорской Лавры, и вы всегда будете в курсе новостей обители. А чтобы совершенно ничего не пропустить, установите уведомления обо всех обновлениях нашего канала, нажав на колокольчик под этим видео. Следите за новостями Святоуспенской Святогорской Лавры на официальном сайте и в социальных сетях.